Возлюбленные Господом, братья и сестры, мы вновь приветствуем вас в этот вечерний час, где уже наступивший день субботний, любовью Господа нашего Иисуса Христа. И мы вновь приглашаем вас читать книгу «Стук в дверь» брата нашего Роберта Виланда. Мы сегодня на 5-м уроке, потому сейчас, прежде чтения, мы сейчас помолимся. Наш милосердный Отец Небесный, благослови нашу группу, даруй Духа водительства Твоего Святого, чтобы каждый проник, чтобы каждый был мысли о том, чтобы правильно понимать эти истины, которые записаны в этой книге замечательной. Господи, пребывай с нами здесь, защищай нас ангелами-хранителями и будь возвеличен и прославлен. Вечно любящий Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь. Прежде чем пойти вперед, мы немножко вернемся назад в предыдущий урок и повторим главные мысли. Тут очень важный такой момент есть именно для нас, адвентистов, для Божьего народа. Мы можем очень искренне считать, что действуем из чувства справедливости, когда на самом деле нами может двигать жестокость. Мы можем искренне верить, что нами двигает любовь, но на самом деле поступать из эгоцентрического стремления. Мы можем полагать, что действуем из чувства долга, хотя главным нашим мотивом является тщеславие. Мы можем верить, что мы надежно стоим в праведности по вере, когда на самом деле эгоцентричный интерес толкает нас на поиск личной безопасности. И в действительности мы находимся под законом, не ведая подлинной новозаветной веры. Нам может нравиться воображать, что мы поистине охвачены любовью ко Христу, в то время как мы не понимаем, что есть широта и долгота, и глубина и высота этой любви, и потому явно живем для себя и делаем именно то, что крест должен был сделать невозможным. То есть мы живем угождением себе, своим эгоцентричным интересом. И чем пламеннее мы хотим защитить себя от встречи с нашими истинными мотивами, тем отчаяннее мы должны заставлять себя верить в наши ошибочные предположения. То есть состояние неведения, которое мы не можем понять и разуметь, но можно ее легко распознать, это неведение, если мы посмотрим на себя честно и будем принимать Слово Божье искренне и разумно. И самообман двигает нами. И через самообман мы распинаем Христа из реальных мотивов вражды против Бога. И также из-за самообмана фактически мы отвергли начало позднего дождя и громкого клича. Таким образом, в 1988 году мы опять не знали, то есть наша церковь, наше руководство не знает, что творят. Иисус молится о нас, прося, как Он молился на кресте: «Отче, прости им, ибо не ведают, что творят». И еще Христос знал сполна наше истинное состояние, потому что Он пришел в этой греховной плоти. И то, что Он знал, в конце концов убило Его на Голгофском кресте. Никакая милостивая преграда не приглушила Его сознание нашего греха. Не знавший греха был сделан грехом ради нас. То есть мы-то не осознаем, а Иисус все осознавал, Он все понимал, Он все знал и ведал. Потому Он часто и говорил, что не отдавал Он себя, не вверял себя людям, потому что знал всех и не имел нужды, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке. Еще мы узнали, что стоит барьер неосознания
который возник при грехопадении между Богом и нами. Во Христе этого барьера не было, потому что, хотя он унаследовал эту греховную природу, на самом деле он не имел этой чувства вины, у него этого не было. И на протяжении всего своего служения это болезненное знание, вот это чувство вины, глубины греховности обременяло его. Он знал все наши мысли, помышления, он все знал, он все читал. И вот мы начали под заглавие там в тот раз, в прошлом уроке, неосознанная вина библейской истории. Первый пункт – это ярким примером самообмана в отношении неосознанных мотивов было распятие самого Христа. Народ не осознавал, что он вообще делает. Смотрите, иудейские руководители глубоко искренне верили, что для самого существования всего народа требуется смерть Иисуса. И Каиафа сказал: лучше нам, чтобы один человек умер за людей, нежели чтобы весь народ погиб. И сие он сказал не от себя. И они отлично знали, что распинают невиновного, но они не знали, что таким образом они выражают неосознанную вражду против Бога, которая была погребена в плотских человеческих сердцах. И слова и поступки их были вызваны неизвестной силой внутри их. И мы понимаем, что это за сила. Эта сила исходила от врага. И та же проблема есть у нас. Эта молитва Христа за врагов касалась всего мира. То есть, когда он молился: «Отче, прости им, ибо не ведают, что творят». Она распространялась на каждого грешника, который жил когда-либо до или после нее, от начала мира до конца времен. На всех лежит вина за распятие Сына Божьего. И также сегодняшнее руководство человечества также не сознает этой вины. Давайте не забывать, что мы все еще находимся в мире, где Иисус, Сын Божий, был отвергнут и распят, на котором все еще лежит вина пренебрежения Христом и предпочтение разбойника непорочному Агнцу Божьему. Весь мир сегодня обвиняется в намеренном отвержении и убийстве Сына Божия. Все классы и секты, в которых проявляется тот же дух зависти, ненависти, предубежденности и неверия, что и в тех, кто предал смерти Сына Божия, поступили бы так же, если бы им представилась та же возможность, что и евреям эпохи Христа. Они носили бы в себе тот же дух, который требовал смерти Сына Божьего. Это свидетельство для проповедников, страница 38. И также Виланд говорит, что мы можем сказать, что этого не может быть, это невозможно. Но именно так и думали в своей гордыне те, кто отверг начало громкого клича в 1988 году. Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира так, что ее, наконец, смогут увидеть все. Когда мир объединится для истребления народа Божьего, по последнему указу, это неосознанное злое умонастроение станет полностью явным. Святой Дух больше не будет его сдерживать, и ненависть к народу Божьему будет в действительности ненавистью ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И весь мир становится виновным, открыто виновным перед Богом. Болезненная истина, которую раскрывает верный свидетель Ладикийской церкви, состоит в том, что вина, родственная этой, является сегодня и нашим настоящим грехом. И это задерживает поздний дождь. Под поверхностью лежат плотские помышления, которые суть вражда против Бога. И десятилетиями эта неосознанная вражда против Бога мешает нашим лучшим стараниям ускорить пришествие Христа. Очевидно, только изглаживание грехов, совершенных в день искупления, может очистить этот более
глубокий уровень неведомого греха. То есть грехи, неведомые нам сейчас, они будут полностью доведены до нашего сознания. И мы тотчас же раскаемся. Но это не будет возможно, если с изобилующим осознанием нашего греха не будет более изобиловать благодать. Осознание того, что в действительности значит благодать. Отсюда необходимость более ясного понимания Евангелия, чем было у нас когда-либо в прошлом, праведности по вере. То есть, чтобы осознать эти грехи, нам необходима благодать. И мы сможем понять в действительности, что такое благодать, когда Господь будет открывать нам эти неведомые грехи, и мы, написано, что мы полностью раскаемся в них, потому что они будут доведены до нашего сознания. При полном исцелении вражды искупление совершает полное действие и становится окончательным. По сути, это окончательное примирение. Вот что мы прочитали в прошлом занятии. Если у кого есть дополнение, пожалуйста. Эти важные вот эти два абзаца последних. Вот, в принципе, что и происходит, да, сейчас. Вот от чего хочет очистить нас Христос, то есть от вот этого глубокого, неведомого греха, то есть вот от корня, самого корня греха. А корень греха — это убийство Бога. Мы убиваем Бога, и оно очень глубоко-глубоко сидит. И вот тогда только... А как он это делает? Да? То есть неведомые нам сейчас будут полностью доведены до нашего сознания. Вот что он хочет. Он хочет вытащить из подсознания вот это вот наш неведомый грех, то есть что мы Бога не любим, и показать нам. И вот когда... Вот поэтому, да, и есть вот это вот, ко всем идет клич, к народу Божьему в первую очередь. Покайтесь. Вот оно, корпоративное покаяние, это покаянием Иисуса Христа. Вот оно, корпоративное покаяние. Это так, как каялся Иисус Христос, когда Он крестился за каждого из нас. Вот, и когда Он нам откроет и вытащит это на наше сознание, то есть помашет наши глаза, когда мы увидим, когда мы позволим Ему это с нами сделать, вот тогда будет истинное раскаяние. Вот тогда только будет истинное раскаяние. И это может сделать только Бог, только Господь. И вот это и будет изглаживание грехов, вот полное изглаживание грехов, вот это и будет. Да, спасибо, вот важно, очень важно. И вот последнее, да, при полном исцелении вражды, когда вот эта вражда уйдет, искупление совершает полное действие или становится окончательным. Вот окончательное искупление. Пока у нас сидит вражда с Богом, искупления полного окончательного нет. А окончательно она будет только, когда мы позволим Ему это сделать. Хорошие цитаты. И вот написано, по сути, это окончательное примирение. Он-то нас примирил, а мы никак не можем окончательно глубоко понять. Вот. Примириться мы до конца не можем. Вот я бы так сказала, не знаю, как вы думаете. А не можем примириться, потому что не можем знать себя, мы себя не знаем. Вот цитата первая, которую Зайтуна прочитала, мы-то думаем, что вот это из благих намерений, что потому что вот мы любим. А в сущности это исходит из нашего эгоизма. Мотивы в сущности, если глубоко углубиться, другие. Поэтому вот это вот исследование себя, исследование своих мотивов, это очень важно, и это может сделать и помочь в этом нам может только Бог.
глубоко залезть и исследовать наши мотивы в каждом нашем поступке может только Бог. Потому что мы слепы. Ну вот. Спасибо. По сути, тут каждая цитата важна, и она открывает наше истинное состояние, глубину того, из чего мы состоим на самом деле, и что в нас происходит. И вот мы сегодня приступаем к чтению второго момента. Задолго до Голгофы Иисус указывал на неосознанный грех своих врагов. Потому говорю им притчами, что они, видя, не видят, и слыша, не слышат, и не разумеют. И сбывается над ними пророчество Исаии, который говорит: «Слухом услышите и не уразумеете, и глазами смотреть будете и не увидите». В скобках «Ой да, сознавать», то есть не осознаете. «Ибо огрубело сердце людей сих, и ушами с трудом слышат, и глаза свои сомкнули, да не увидят глазами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и да не обратятся, чтоб я исцелил их». Матфея 13 глава, с 13 по 15 стихи. Марк добавляет вместо последней фразы: «Да не обратятся, и прощены будут им грехи». Марка 4:12. Таким образом показано, что не знают, в скобках «ой да», они своих грехов. Бог доводит грех до сознания посредством Святого Духа, и Он, придя, обличит или осудит мир о грехе и о праведности и о суде. Иоанна 16:8. Невозможно простить такой грех, пока Святой Дух не откроет его нашему сознанию. Видите, что Господь говорит, что мы можем называться христианами, да, мы можем ходить в церковь, читать Библию, молиться, и в то же время находиться в своих грехах, не осознавая, не понимая их. Пока Дух Святой не доведет эти грехи до нашего сознания, и чтобы мы могли осознать и покаяться, и раскаяться. А если мы не признаем грех, не исповедуем его, не назовем его по имени, тогда Дух Святой не может его открывать нашему сознанию. Этот грех не может быть прощен. У кого-то есть что по этому абзацу? Ну, хотел я добавить, что именно вот это состояние наше сегодняшнее, нашего народа, адвентистского, вот, очень точно вот здесь описывается, что мы не осознаем того, что мы виноваты, и что нам нужно вот каяться, да, и просить, чтобы Господь открыл нам эти тайные наши грехи. Потому что вот за последнее время, сколько я имел общения с нашими братьями, то вот это вот очень ярко прослеживается, что они не считают, что они в чем-то ошибаются. Вот, что там кто-то ошибался когда-то, это да, было, но это нам не важно вообще, а мы все правильно поступаем, и у нас никакой вины нету, и мы правильным путем идем. Вот это и заблуждение великое, вот, которое сегодня существует в церкви. Спасибо. Спасибо. Идем дальше. Поэтому не может быть автоматической очистки нашей ленты нажатием волшебной кнопки. Господи, прости мне все мои грехи, без того, чтобы эти грехи были осознаны. То есть вновь и вновь читаем, что пока этот грех не будет осознан, не представлен пред наше лицо, и пока мы его искренне не исповедуем, Господь простить нам этот грех не может, то есть удалить его от нас не может, потому что мы его фактически не осознали. Джонс, один из тех, кого Господь употребил для сообщения своему народу о начале позднего дождя в 1988 году, подчеркивал, что грехи, погребенные в человеческом сердце, должны быть нами осознаны, прежде чем они смогут быть изглажены. Добрая весть состоит в том, что Господь сделает свое дело, если мы позволим Ему. Цитата.
Так вот, некоторые из находящихся здесь братьев сделали это. Они пришли сюда свободными, но Дух Божий показал нечто такое, чего они никогда не видели. Дух Божий пошел глубже, чем когда бы то ни было раньше, и открыл то, что они никогда раньше не видели. И затем, вместо того, чтобы возблагодарить Господа за то, что это было так, и прекратить все это зло, они начали впадать в уныние. Если Господь открыл нам такие грехи, о которых мы никогда раньше не задумывались, это только показывает, что Он проникает в глубины и в конце концов достигнет дна. И когда Он найдет последнюю нечистоту, последнее, что не согласуется с Его волей, и откроет это, и покажет это нам, и мы скажем: «Я предпочитаю этому Господа», тогда дело будет закончено, и печать Бога живого может быть поставлена на этом характере. И все собрание ответило «Аминь». Это благословенное дело освящения. И мы знаем, что это дело освящения идет в нас. Если бы Господь забрал наши грехи без нашего знания об этом, что пользы было бы в этом для нас? Это просто сделало бы нас машинами. Он не предлагает делать это. Следовательно, Он хочет, чтобы мы с вами знали, когда уходят наши грехи, чтобы мы знали, когда приходит Его праведность. Мы имеем его именно тогда, когда поддаемся ему. Бюллетень Генеральной конференции 1893 года. И этому Джонсу она вторит Елена Уайт. Божий закон достигает чувств и побуждений, а также внешних поступков. Он открывает тайны сердечные, озаряя светом, погребенный во мраке. Бог знает каждое помышление, каждую цель, каждый замысел, каждое побуждение. В небесных книгах записаны грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность. У Бога есть полная фотография характера каждого человека. И эту фотографию Он сравнивает со своим законом. Бог открывает человеку те пороки, которые портят ему жизнь, и призывает его покаяться в них и отвратиться от греха. Библейский комментарий, 5 том. Смотрите, как важно, как Господь открывает нам через Джонса, да, когда Дух Святой нам открывает какой-либо грех, нам необходимо не припираться, а осознать, признать и покаяться, чтобы смириться и покориться под Его крепкую руку, не впадать в уныние, а наоборот, понимать, что насколько Бог проникает в глубины наши и достигает дна. И Он желает, чтобы была удалена последняя нечистота, что не согласуется с Его волей. И когда, конечно, мы говорим, что мы предпочитаем Господа этому греху, то будет закончено это дело, и печать Бога живого будет поставлена на этом характере. Вот здесь вот и звучит стих, да, что когда умножился грех, вот именно не унывать, как было тут сказано, да, не печалиться, а вспомнить этот стих, потому что когда Дух Святой открывает нам нас, показывая нам все наши грехи, и мы тут же читаем, что тогда умножилась благодать. Потому что ни один грех не может быть покрыт благодать. Нету такого греха, который не могла бы покрыть благодать. Поэтому не унывать надо, а радоваться. Это и есть работа Бога, работа освящения в нас. Это и есть та работа, которую Бог совершает во святом святых, когда Он показывает нам наши грехи, входя в глубины, да, нашего подсознания. Нам остается только радоваться, благодарить Его и знать, что благодать Божья покрывает всякий наш грех. Спасибо.
Вот Господь и желает, чтобы мы наконец-то увидели истинное свое состояние. И видим, и как Елена Уайт тоже вторит именно те словам брата Джонса, ну и также Вагнера, они же одинаково говорили, что Бог желает, чтобы мы осознали, признали вину, покаялись и обратились от грехов наших. И Бог желает, чтобы наши характеры уже отражали Его характер в нас. Погребенные во мраке – это определенные неизвестные грехи, сознательно скрываемые от других. Сказано, что это грехи, которые были бы совершены, если бы на это была возможность. Видите, погребенные во мраке – это неизвестные грехи, а те грехи, которые мы могли бы сделать, если были бы удобные обстоятельства, ситуации. Следовательно, это не те грехи, которые были совершены. Это цели, в скобках, и побуждения, в скобках, погребенные глубоко в сердце. Как может произойти окончательное изглаживание грехов, если эти вещи никогда не доходили до сознания? Именно этих вещей касается Ладикийское послание, и поэтому оно закончится громким кличем третьего ангела, когда будет понято и с радостью принято, чего и желает Господь. И вот мы второй пункт закончили. Что Бог открывает нам на наши неосознанные грехи и даже грехи своих врагов. Есть еще добавление? Видите, мы мы вообще себя не знаем, что в той или иной ситуации мы можем совершить тот или иной грех, который противен воле Божьей. И через этот грех мы фактически враждуем с Богом и убиваем Бога в своем подсознании, в своем разуме. Я смотрю, время уже идет неумолимо. Перейдем к третьему моменту или как? Или оставим на следующее занятие? Давайте, наверное, оставим, а то опять на половину пути остановимся. Да, галопом по Европам, конечно, оно не то. Оставим до следующего раза. Давайте здесь тогда мы помолимся. Если есть добавления, пожалуйста, добавьте комментарии. И нам молить о том, чтобы Господь открыл нам все эти неосознанные нами грехи, чтобы показал, что сокрыто во мраке, погребено во мраке. Да, спасибо Господу, потому что через вот эту книгу открывается для нас то, о чем мы вообще не думали и не предполагали. И даже не очень легко все это укладывается в голове, и надо просить Господа, чтобы Он дал понимание, и вот именно, чтобы это было все впитано в сознание наше, потому что это здесь просто как революция такая для мозга. Мне так кажется. Спасибо. У Шорта мы тоже читали что-то подобное, а вот он в унисон пишет. Помните, когда мы изучали книгу, и тогда святилище очистится? Вот у него тоже. А в книге «Освященный путь для христианского совершенства, характера», там тоже вроде такое описывается. Слава Богу, что вот вестники открывают нам вот эти глубокие истины. И сейчас только нужен ум, чтобы это все уразуметь, Дух Святой. Ну что, давайте помолимся. Зайтуна, помолись. Отец наш любящий, мы так благодарны Тебе, насколько Ты милостиво и нежно трудишься над нами. Мы так благодарны за это благодатное время, которое Ты нам даруешь. Не просто так, Господи, чтобы мы могли больше дольше прожить на этой земле, а для того, чтобы мы могли осознать те неосознанные грехи, те грехи, которые погребены во мраке, осознать, признать, принять Твое обличение и исповедать их пред лицом Твоим. И также понять и разуметь, что грех брата и сестры, грех
наших служителей, грех Твоего народа — это и наш грех. Как молились Твои пророки пред лицом Твоим корпоративной молитвой, так же и мы сейчас обращаемся к Тебе, Господь. Прости нас, как народ. Прости за эти неосознанные грехи, за то, что мы не осознаем, что фактически мы и находимся в жестокости, в неверии, во вражде с Тобою, что мы самих себя не знаем на самом деле, а мы думаем, что мы богаты и ни в чем не имеем нужды. Даже тогда, когда мы говорим, вот у нас весь о праведности, у нас вся полнота истины, это то же самое, что мы говорим о себе, что мы богаты, разбогатели и ни в чем не имеем нужды. Но ты говоришь, я знаю твои дела, ты не знаешь о себе правды настоящей, а я знаю о тебе все. Как и Петр понял, когда уже трижды Иисус сказал ему, любишь ли ты меня? Он понял, насколько Иисус знал его досконально. И когда он предупреждал его, чтобы тот не споткнулся, а в это Петр не поверил. То же самое часто творим и мы. Даруй же каждому из нас смирение сердца своего и в сокрушении сердца своего прежде всего также приходить пред лицо Твое, Господи, благодаря, что Ты открываешь нам самих себя и даешь нам возможность, время для исповедования грехов наших. Пусть же это время, Господь, пройдет как можно быстрее над нами. Очищай нас, открывай нас, все наше нутро. Представляй пред лицо наше, Господи. Если даже нам будет больно, если даже мы будем припираться, не желать, Господи, принимать эти обличения, достигни до дна нашего, Господи, до дна нашего подсознания, до дна нашего ума. Благодарны, Господь, за Твою удивительную благодать. Благодарны за Духа Святого, Учителя праведности, который ведет нас. Благодарны за эти удивительные вести, которые Ты для нас послал в это последнее время. Мы так благодарны Тебе, Господи. Мы не знаем, каким образом Ты нас повлек за собою, именно побуждая принимать эти вести, Господи. Но мы можем только благодарить Тебя. Достигни весь народ. Даруй дух покаяния, исповедания каждому из нас, чтобы мы как единое целое, как единый Твой народ, наконец-то, как Твоя невеста, ожидали своего жениха с радостью и понимали, для чего он пришел, с какой целью, что он сделал, и разумели весь тот поступок, всю ту жертву, которую Ты совершил на Голгофском кресте, и возблагодарили Тебя, Господи, ибо только Ты желаешь этого, чтобы наконец-то воссоединиться со своей невестой. Господи, гряди, мы ждем Тебя. Ты приготовь нас для славы Своей, ведь это Твоя работа, это Твоя прерогатива. Мы не можем ничего сделать сами для себя. Мы только можем признать, осознать свою вину и свои грехи пред Тобою, дабы Ты мог работать с нашими сердцами. Слава, слава Тебе, и хвала, и честь, и держава нашему любящему Господу, Господу нашей праведности. Аминь.